Сегодня мы будем проходить Грэнни 1. Случайно прибавил сильно. Так. Будем проходить на изи. Так, детали. Например, вначале для разогрева пройдем на практике игру. Так, первый день. Какая же у нас генерация? Ага. В полке нету книжки. Левайл. Тишма Хаус. Извините, если неправильно прочитал. Так, пойдем посмотрим, что у нас в туалете. Скорая воется окном. Или что это? Не знаю, может полиция. О, аккумулятор. Кажется, я знаю это расположение. Ты, бабка, замок повесь. Что тут написано? Бибекс. Я скоро вернусь. Хорошо. Скоро вернешься, так скоро вернешься. Как же оглушает сирена, извините, пожалуйста. Сразу извинюсь за то, что будет сирена, извините. Так. Точно, Каркей же нужен. Ой, Каррей. Да, нет. Так, берем бензин. Так, идем. Я, кажется, не знаю, где ключ. Сразу скинем. О, как же медленно иду. Так, тут пусто. У вороны потом проверю, что там. Тут, по-моему, свеча зажигания, значит. Ага. По-моему, в этой генерации у Анжелки, значит, у нас. Так, потом. Сейчас будем делать баг. Все, я быстро хожу. Ладно, не буду баха-юзером. Если что, запоминайте баг. О, циферка 2. Код. Что нам нужно? Что нам нужно? Сейчас скорее повесит. Сейчас будем делать чуть-чуть. Лень спускаться. Может, через дверь будем сбегать. Так. На практике, конечно, легко. Потом на изи буду. Может, потом сделаю видео, как на нормале прохожу. Может, еще и на харде буду. Но хард это я еще подумаю. Ничего мы не можешь. Испугался. Кровавая рука. Книга. Пойдем получать ключ. Анжела. Откроем дверь. Ой, забыл. Вот она, страшила. Не рычи. Надо тебя пинать, как футбольный мячик. Футбол. Будем футбол. Играли в Грэнни, получили футбол. Прикольно. Давай, вылазь. Давай, не стесняйся.
покажись. Покажись. Давай, покажись, ты что-то боишься. Понятно, страшило. Блин, давай пролазь. Дай, ты куда за меня зацепилась? Иди лучше на пол. Пока. Пока. Хихиха. Куда пропала? Понимаю. Бога-юзер фигов. Но вон это долго, это слишком. Подождем 3 дня. Понятно. Ждем 5-й день чек. Пока она проползет. Ух ты, видео будет долгое, значит, у нас. Я не знаю, может я тогда просто заново видео Нет, заново я начинать не буду, может просто для вас пройдет секунда, для меня пару минут, потому что я перемещусь пройду практику, там, наверное, это вам не интересно. Наверное. А что я говорю, что не в эфире? Ух ты. Ключ. И ага. И ага. С ключом бегу. Ух ты. Палка. Ау. Так, сейчас. Так, продолжим для вас. Это где-то секунда, для меня минута. Так. Ауч. Поползли. Как я знаю, паук Анжела появляется из ниоткуда. И убегать туда. А у нас буквально убежала. Есть время посмотреть, что тут. Пусто. Спидран по Майнкрафту. Поехали. О, повезло. О, повезло. Пусто. Нет, не надо меня убивать, страшно. Извините, но мне правда страшно. Это просто страшное. Так, уходит. Только не ори, пожалуйста. Как вы помните, у меня циферка 2 была. Там будет пресс F. Смерть. Уезжаем. Впервые долгое видео на канале. Извините, если повторяю фразу. Ух ты. Вот это испуг у меня сейчас появился. 2-й день. Наверное, только лучше на практике пройду. Потому что на изи я не знаю, проходить. Сейчас.
Так, иду. Побегу. Так, все, вспомнил. Мне надо Анжеле забрать. Что мне забрать? Ручку от колодца. А, что такое? Кто мне пишет? Ух ты, провалился. А где дети в подвале? Мне страшно. Понял, принял. Как все это, некоторые ютуберы думают, что они ядовиты, но это обычно бабочки. Поэтому уж не стоит бояться, в принципе. И в какую сторону она ушла? Интересно мне знать. Понятно. Так, я, наверное, для вас секунда пройдет или нет, не знаю. Короче, я списывался с другом. Спрашиваю, что он посмотрит видео или нет. Ладно, уже страшно. Короче, с детства родился бессмертным и останусь бессмертным. Я всегда был бессмертным. Я ничего не боюсь. А, да, ничего не боюсь. Да. Когда я сказал, что мне страшно, когда я испугался, когда она вылезла. Да, ничего не боюсь. Ладно, опустим этот момент. Как же долго я прохожу это. Ой. Не понял, кто закрыл дверь. Ага, извините, кто-то видео прислал. Пошлите дальше. Ух ты. Что там у нас? Молоток. Просто идеально. Хаммер. Или как-то по-другому может. Извините сразу за звуки за кадром. Так, бежим на 3-й этаж, посмотрим, что там у нас. Я до сих пор ключ от машины и ключ от арбалета не нашел. Какой позор. Сейф-кей. Плоскогубцы я точно помню, где-то оставил. Так, я пройду. Где-то я уже видел шестеренку. Вспомнил. Сюда. Да, не удивляйтесь. У меня брат дома есть. Я не один. Поэтому сразу говорю, еще раз говорю, не удивляйтесь, за которые звуки за кадром происходят. Да, неполадки пошли у нас, значит. Ну ладно. Эти звуки, которые у нас происходят. Куда мне надо, я забыл. Блин, где я? Все вспомнил. Как же долго. Такой долгий. Понятненько. Чего, ворона что? Плохая ворона.
Раз. Сиди там. И не возвращайся. Что уже съела? Get closer. Или так. И как же нравится этот звук. Так, опять неполадки, пошли звуки. Ну ладно. Открываем. Вау, кто же это? Это Азамат Анталеев. И что ты... И зачем? Точно, мне же надо перерезать. Там, где ключик лежал. Если ролик отмотать, то вспомните, что вон там лежало. Все, меня закрыли. Плохие люди. Это Спарта. Это Спарта. Ух ты, только сейчас решила упасть в дверь. Гений, просто гений. Зачем столько мук, чтобы взять какой-то... Какие же... Сколько нам надо было сделать мук мне, чтобы получить какой-то красный ключ. Да. Разработчики вообще... Офигели. Так. Мне осталось только палка, свеча зажигания, привязать палку и открыть ворота, значит. Опа, ствол. Соберу-ка оружие. Точно, чтобы паука не смотрел, что там. Надо бы его пристрелить. Только это будет опасный случай. Если я проиграю в игре, то видео закончится. О, хорошая цель. Проиграл в игре, видео закончилось. Блин. Где Мишка Фредди? Я забыл, где Мишка Фредди. А, хотя бы вспомнил. Все, сейчас буду самым порозным на районе. А где паук? Кей? Наверное, он где-то потерялся. А, я его даже не трогал. Все, я гроза района. Меня все будут слушать. Я гроза района. Ей. Кто не послушает меня, с тем будет вот так. Да. Круто. Типа грозный чел. А, это похоже тот самый чел, который купил себе пластиковую пушку с пластиковыми пульками. Как же бесит такие люди, которые... Ой, я купил себе пистолетик, все, гроза района. Так, запоминайте, чтобы паук вас не укусил. Берем по стеночке, по стеночке, по стеночке, по стеночке. Целимся где-то вот так. Пошел. На, вот. Фух, все. Френч. Кажется, будем сбегать через машину.
шарик. Какой фигу. Кстати, я труску до сих пор не сбил. Тут я же могу на изи сбить ее. Что там падает? Патроны взялись. Ниоткуда.